Ярик, ебать, смотри. Ничего себе разжук. Ничего себе, блядь. Такая здесь отличная у нас погодка. Она у него втыкается. Здравствуйте, с вами снова Ярик Хуярик и Сучка. Саша. И еще тут, блядь, только мы двое. И еще какой-то хуй повис. Ладно, ладно. Турник, блядь. Короче, всем привет. Это продолжение видео, где этот Влад еще был на дереве. И вот мы опять снимаем видео. Ай, бля, как Ой, блядь. Мы тут разожгли костер вот зимой, видите, как тут все хорошо. наш шалик не доделан. Ай! Зато, блядь, хороший. Смотри, здесь огня мало, но смотри на видео сколько. На видео, блядь, смотри сколько. Давай. Это все, блядь, Ярик, а если бы не было у нас туалетной бумаги? Нихуя бы не разожгли сейчас. Конечно. Ай. Сука. Блять, я даже не почувствовал боли. Ебать, смотри сколько снега. Снега? Ой, блядь, дыма, да. Бля, руки окоченели, все валится без рук. Что ты делаешь, блядь? А, Поджигаю. все понятно. Блядь, Як, а если бы не было туалетной бумаги? Мы бы нихуя не подошли. Ой, блядь, бумажка. Это была тряпка. Ну все равно, А я. если бы... Даже если бы тряпки не было уже. Да, ну так-то да. Вот Ярослав разжигает костер. Ну так-то, блядь, я тут самую главную роль, считаю, блядь, сделал, да? Такой. А, ну, Так, блядь, туалетную бумагу. а я все разжег зато. Да, Ярк, зато туалетная бумага сразу же зажглась. От малейшего, блядь, этого пламени. Листва, листва. Тепло, да. Зато все всему остальному холодно. Ага. Даже писюну. Ярко писюн забил. А? У Ярика писюн забил, сказал. Вот такая погода. Ладно, я пока выключу. Сука, все в дыму, блядь. Снова здравствуйте, блядь. Ярик, ебать, смотри. Ничего себе разжук. Ничего себе, блядь. А все из-за какой-то ебаной бумажки, нахуй. Это соса. Мне похуй. Ни хрена себе. Ебать, Ярик. Ебать. Блядь. Сука, блядь. И это все происходит вот в таком, блядь. Ничего себе, так тепло. Ебать, Ярик. Ничего себе. Ярик, круто, блядь. Сань, скажи мне спасибо за то, что я сосу добавил. Скажи мне спасибо, что я, блядь. А, ну хотя да. А, ебать, на тебя все, блядь. В ухо. Блядь. Блядь, я сейчас сфоткаюсь нахуй с ним. Саш, как раз она нам не нужна. Вот, утилизируем. Точно, блядь. Ебать, ну так. Давай, ебать, вообще, тут сейчас столько... Блин, ты... Сосна, блядь, Блин, заскочила. ты слишком медленно доставал камеру. Сосна закончилась. Ебать, сколько сосны сейчас будет. Отойди, блядь. Отойди нахуй. Блядь. Я рыгнул вообще-то. Блядь, тут снег даже. Блядь. Блядь, Як, может на Жокера выйти? Сука. Як, это пиздец. Як, блядь. Мне нога чуть-чуть. Блядь, да стой, давай уже нахуй тушить это все. Нет, не надо. Вау, вот ничего себе. Круто. Охуенно. Блядь, только пепла ты сколько, блядь, отойди. Мамка, на мамке что скажет? Ой, да. Блядь, мамка что скажет, Ярик? А чё? Что мамка скажет, что пепла дохуя на. И? Ничего.
Блять, я как в коде. Сука, как тепло-то здесь. Блять, была бы дверь, Ярик, была бы дверь. Да, ну стен, хотя да. Что ты эту хуйню вот сюда поставил? Саня. А. Конечно, блять. Ай, сука, холодно, я еще ссать хочу. Да. Блять. А мы же бумагу-то сожгли. Блять, пепла сколько. Ну весело, блять. Меня сейчас жопу не подожгу. Блин, сосны ты не будешь. Как? Сосна. Сука, а где, блять? Здесь ты точно. Нихуя было. Ее здесь нигде уже не найдешь. Только. Сосна нужна. Блять. Стой. Ладно, я пока. Вот это огонек у нас тут, да? Блять, выйди нахуй. Термин, ёпта. Парим. Попарить можно. Вот так еще знаешь, мне прикольно нравится. Это хрень мне в рот попал. Мне прикольно нравится медленно выпускать дым вот так. Блять. Ай. Или еще. Сука, тухнет нахуй. Да и похуй, я уже осталось нам. Чего? Сейчас посмотрю. Ой, блядь, сколько времени. Такая здесь отличная у нас погодка. И тут... Сейчас пойдет. Смотри, блядь, над шалашом сколько дыма. Осталось не наступить гвозди, блядь. Як выйди вот сюда, ты охуешь. Где ты эти ветки взял? Вот здесь, вот они, блядь. Да вот они, да вот. У меня руки. Блядь. Ну, блядь. Да ладно, похуй, зато вон. Блядь, я ищи палки. Под этой, блядь, помоги поднять дверь. Дверь поднять, помоги. Помогай, давай, пустой, тяни ее. Ебать, смотри. Да. Бери, блядь. О, вот это. Блядь. Блядь, она... Сань, Чё? половина. Блядь, ну и похуй. Оторви там. Да ладно, похуй. Можно прямо так положить вот чуть-чуть. Ай, сука! Блядь, мне в глаз пепел попал. Сука, ну нахуй. Тут горячий? Да, блядь. Сука. Блядь. Блядь, я камеру включил, сука. Я забыл даже что-то. Наломай вот это вот. Ой, блядь. Ну охуенно же все-таки. О, грибочки. Як уже темно, блядь. Блядь. А я уроки нихуя не делал. А мне ничего не надо, потому что, блядь. Ты как она дымит. Блядь, смотри. Ты мы когда говорили, наплевали сюда. Сань, где вес? Я пошел там, где... Блядь. Береза. Отодвинь эту дверь. Блядь, отодвинь ее нахуй. А, сука. Да, я сейчас. Блядь. Сань, Блядь. следи пока. Блядь, я пойду шифер туда положу. Какой шифер? Ты что? Чтобы он бомбанул нахуй. Не надо, Сань. Ебать. Это охуенно. Ай, сука. Бля, березовая кора, точно. Березовая кора там? Нет, это березовая, блядь. Блядь. Ну все равно, Сань. Я березовую кору можем все, но она не будет нихуя гореть. То, что у меня сейчас в руках. Саня, дыму. Смотри. Ебать. Ты уже затушил? Ебать, сколько дыма, нахуй.
Я выйду и посмотрю. Як, посмотри издалека. Блять, может свалим нахуй. Тушить надо. Тушить надо, Саш. Давай, на, держи камеру, я ссать буду. Блять, и сними варежки пустые. Ёб твою мать. Пошли. Я не снимаю. Так, отойди чуть-чуть. Все, тушить? Погоди, сейчас посмотрю. Все, отойди. Давай, давай. Стой. Сань, стой! Она горит! Да, я эту и хотел. Да. Блядь! Ебать. Фу. Блядь, валим, может, свалим Сань, отсюда. теперь нахуй. надо точно ссать. Ты послал уже все? Да, блядь. Сука, ты пидор. Давай быстрее ссы, блядь. Ебать, сколько дыма. Твоим сонем. Два дауна, блядь. Фу, блядь. О, блядь. Ебать. Я битва курильщиков и этих вейперов, блядь. Блядь, уйди. Ебать, уйди нахуй. Я еще столько дыма никогда не видел. Блядь, я перчатки беру и... Я перчатки беру и сваливаю нахуй. Сань, снегу. Снег. Снег надо. Закидай снег. Горожанам по барабану, кто капитану штурвала, не дай бог мне горе от ума. Если власть